Пылесос Торнадо RL 095. Он для уборки золы и пыли специально разработан. Поставляется в картонной коробке. В принципе, все просто и удобно. Сразу готов к использованию. Все, что нужно в комплекте, идет внутри. Голова снимается элементарно, она на двух защелках. Фильтр, небольшой удлинитель и патрубок. Также есть инструкция. Собираем все это в обратном порядке. Когда ставите голову, обращайте внимание, что есть специальные пазы, в которые надо вставлять защелки. Шланг универсальный с двух сторон, поэтому не имеет значения, какой стороной вы его вставляете в пылесос. Удлинитель. В принципе, после этого пылесос готов к работе. Вставляете его в розетку. Кнопка включения сверху. Выдув идет наверх, закрыт небольшой губчатой тканью. Потребляет 1200 Вт, удобен для переноса благодаря ручке. Заказывайте на techshop.ru. Спасибо.